Наступил новый день, и мы продолжаем свое путешествие по территории природного парка Момский. Перед отплытием готовим кордон для других инспекторов, которые заступают на смену. Госинспекторы подготовили своим напарникам сухие дрова, продукты и теплые вещи. И пишут друг другу такие записки, чтобы путник согрелся, не замерз, быстро вскипятил чайник, покушал. Все тут готовят, оказывается, молодцы. Наша следующая остановка – местность Кытыл. До Большой Момской наледи по реке Мома нам предстояло проехать еще 50 километров. Аркадий Корякин работает в парке больше 10 лет. Каждый год по реке Мома везет туристов на Большую Момскую наледь. Туристы в основном иностранцы, которые давно облюбовали эти места. Перед отправкой тщательно проверяют технику и рассчитывают каждый литр бензина. Эту лодку Аркадий Петрович купил больше 10 лет назад, и она до сих пор верно служит. Мало кто ездит. На винтовых очень сложно ехать, только на водометах обычно осенью. Летом бывают туристы, их тоже на винтовых. Ну и когда вода маленькая, мы их на водометах возим. Несмотря на сложность поездки, впечатление от увиденного того стоит. Вдоль берегов Момы бесконечно тянутся Улаханчистайские и Момские хребты. Особенно завораживают летом заснеженные горы и местный пейзаж. В Момском районе 3 климатические зоны, поэтому погода здесь меняется кардинально очень быстро. Например, в течение одного дня можно наблюдать 3 сезона года. Рано утром будет осень, вот такая, как сейчас, такая промозглая погода, уже без теплых вещей уже холодно. Днем станет очень жарко, можно даже снять теплую одежду, а вечером уже будет зима, может выпасть снег и будет минусовая температура. Уже по мере приближения к местности Улахан-Тарын можно увидеть конус потухшего вулкана Балаган-Тас, высота которого достигает 992 метра. Наверху есть геодезический знак, возле которого туристы и участники научных экспедиций оставляют памятные записки. Большая Момская наледь – это самая крупнейшая в мире наледь. В мире она простирается где-то от 25 до 35 километров в длину. Ну, это в разные годы разная длина у него. Это зависит все от осадков и от наличия воды, выступающей зимой. Составляет вот 3-4 метровый лед протяженностью до 30 километров. Тает, и она питает вот реку Мома. Через несколько часов мы прибываем в местность, где находится Большая Момская наледь. Большая Момская наледь находится в километре ниже устья Эйюмю. Эйюмю в переводе с эвенского языка означает «незамерзающая река». В разное время года эта наледь может достигать и протянуться до 30 километров, а быть высотой от 3 до 4 метров. Сейчас в Момском районе уже сентябрь, к сожалению, наледь уже растаяла. Вы представьте себе картину, вот на этом месте находится самая крупная наледь в мире, которая является самым уникальным объектом. Сюда приезжает очень много туристов, чтобы сделать шикарные фото, провести видеосъемку. Это уникальные кадры из фильма, сделанного в духе нордического фэнтези, где Момская Большая наледь предстает в необычном и даже немного в сказочном образе. Именно такое увидела уникальный объект Юлия Прошкина, туристка из Башкортостана. Большая Момская наледь открыла туристам свою душу. Юлия по профессии бизнес-вумен, но фотограф по призванию. Две ее страсти – путешествия, фото-видеосъемка – привели ее сюда, в один из самых отдаленных районов Арктики. Признается, приехала за вдохновением, ведь новые миры всегда окрыляют. Заповедные места, которые создают вода, ветер и само время, впечатляют намного больше, чем то, что создают люди. Самое впечатляющее все-таки был, наверное, одна из ночей на Момской наледи. Это, наверное, вторая ночь была, когда мы там гуляли. Это был, наверное, самый красивый закат в моей жизни. Все небо вообще светилось и на востоке, и на западе, и вообще по всему какие-то отблески были. На какие-то облака там были многослойные. И цвета просто и сиреневый, и оранжевый, и желтый, вообще розовый какой-то. Все это отражалось во льду и в той воде, которая покрывала лед, вот она не замерзает.
Очень впечатляющее зрелище. Большая Момская наледь – это слоистое ледяное тело, которое образуется зимой путем замерзания речных и подземных вод. В течение зимы наледь постепенно увеличивается. К концу марта ее длина превышает 30 километров. Это очень красивый участок реки, привлекающий спортсменов-водников, а также фотографов, которые мечтают запечатлеть уникальную красоту. Туристы в отдаленном арктическом регионе появились благодаря известному фотографу и путешественнику Сергею Карпухину. Впервые он посетил Момский район несколько лет назад. Теперь он водит сюда экстремалов-путешественников со всей России. Все это относится к глобальной горной системе Черского, по площадь занимающей больше, чем даже, например, Кавказ, горная система Кавказа. Пожалуй, это одна из самых крупных географических единиц, которую нанесли на карту не так давно. Несмотря на отдаленность арктического района и высокие цены, в последние годы интерес к экстремальному туризму в Якутии сильно возрос. Дикая первозданная природа, красивые пейзажи, рыбалка привлекают все больше иностранных туристов. Госинспекторы природного парка встречают на кордоне всех туристов и помогают им добраться до места назначения. Туристы и иностранцы больше чем интересуются. Насчет природы спрашивают, как живем здесь, как работается. Один раз иностранцы приезжали, да, вот интересно, французы, ходят и сырые грибы кушают. Просто так. Прямо берут, ходят? Берут и кушают сырыми. Спрашиваем, а вдруг ядовитые? Они говорят, у вас на севере здесь ядовитых нету. Рыба интересуется очень, говорят, вот такие большие рыбы. У них, например, на Франции, там на реке Сене, рыбу ловят и не едят, они выпускают. А у нас живую, вот поймал, жарил или сырую, вот так приготовил индийский салат и кушаешь, они интересуются, вот интересно им очень. По словам госинспекторов, большинство туристов, которые едут в Момский район, хотят попасть именно сюда, на большую Момскую наледь. Ведь именно здесь они ощущают всю мощь природы. Все, что волнует людей в больших городах, остается далеко за полярным кругом. Здесь успокаиваются мысли, забываются проблемы, а главное, Арктика мистическим образом влюбляет в себя раз и навсегда. Всех, кто сюда приезжает и хотя бы один раз увидел, как танцуют Момские горы.